Итак, ребят, вы видели, у нас там плавают рыбки, черепашки? Видели? Настоящие? Конечно, настоящие. Природа говорит, все настоящее. Да? Да, вот вы видите, животные у нас живут, плавают, даже не подозревают, насколько у них фрукты есть. А вот вы видели в комнате страха? сейчас, да, я потом Ужасно, если о нем не заботиться. Ужасно, правда? Вот раньше люди не задумывались о том, какой вред наносит природе. Они выкидывали мусор налево и направо, даже не подозревая, какие последствия могут с собой понести. Но смотрите, стоило выкинуть мусор, он начинает разлагаться. Смотрите, видите? Отравляет природу, и теперь вода стала грязной. Казалось бы, сейчас такого воды бутылочки. Да за одна идут 2, 3, 10 и тонны. Природа становится просто непригодной для жизни. И помните рыбу, посмотрите, их больше нет. Они не могут жить в таких условиях и начинают вымирать. К сожалению, раньше люди не осознавали вреда, нанесенного природе, Дорогие и друзья, загрязняли приглашаем её. всех Сейчас, без я думаю, исключения что ровно в 14:00 на мастер-класс «Заповедная Давайте азбука». вместе её Для всех очистим. желающих Пора. предоставится возможность знакомства с обитателями заповедника